Задача перешить сидушку полопавшуюся. Такой черный кушнил, здесь обрезки. Вот такая сидушка. Сейчас разобрать, выкройку сделать, сшить ее и натянуть. Поролон все остается на месте. Разобрал, распорол, получилось 5 запчастей. Теперь их просто на новый материал переношу, выкройки маркером, вырезаю и сшиваю на швейной машинке. Вот такая ерундушка получилась. Час работы и новая сидушка. Можно звонить хозяину. Небольшие плавные складки буквально разглаживаются дня через 3. Это уже проверено. Будет, ну, точь-в-точь как заводская.